Украинские чиновники любят роскошь, тем более, если за эту роскошь заплатило государство. В ноябре 2015 года главу государственной фискальной службы Романа Насирова уличили в езде на двух «Лексусах», купленных его предшественником Александром Клименко. Оказалось, что автомобили были приобретены по достаточно мутной схеме и за государственный счет. Машины были арестованы, и по идее сегодня они должны находиться на штрафплощадке. Но недавно журналисты секретных материалов зафиксировали, как глава фискальной службы продолжает спокойно себе кататься на этих арестованных автомобилях. Почему элитные японцы Клименко не на штрафплощадке, разбирались наши журналисты. Когда уровень бедности населения зашкаливает, а простые граждане считают каждую копейку, украинская налоговая экономить не привыкла. Поэтому небедные фискалы в кризисной стране выбирают только «Лексусы». В 2014 году по приказу Александра Клименко было куплено три элитных японца Lexus премиум класса стоимостью 1 миллион 384 тысячи гривен каждый. Давайте вместе найдем путь успеха для нашей с вами страны. Элитную покупку налоговая сделала в самом разгаре революции достоинства для недешевого служебного пользования. Все вы мечтаете о лучшем будущем, но никак не приближаете его. После бегства Клименко, лексусы, закупленные по мутной схеме, были арестованы судом и отправлены на штраф-площадку. Какие машины Клименко вы сейчас упоминаете? Но каким-то чудом эти машины на штрафплощадку не доехали. вашей декларации за 2015 год указаны Ланус Ланос, Lexus, Lexus, самый Lexus, модели. так как в Аренде. В 2015 м журналисты сняли, как Роман Насиров катается на одном из арестованных авто. А двумя оставшимися пользовались его тогдашние заместители Константин Ликарчук и Сергей Билан. После скандала 2015 года об этих лексусах узнали все. Мы занимаемся на большими вещами. Э, Это в первую очередь э, сбор податков и сборов. Их номера стали известны всей стране. Спасибо вам. Хорошо, дня. въезд на закрытую парковку Государственной фискальной службы Украины. Добрый день. Добрый а день. можно узнать, что вы снимаете? А можно узнать, ой, как, кто? Бдительная охрана и два шлагбаума. Здесь приветствуют далеко не всех. Это ж публичное место, то есть мы имеем право на все, или как? Или не имеем? <реш> а почему? А зачем? Служба безопасности ГФС явно не рада нашему визиту. Главное, что здесь так тщательно пытаются скрыть? Мы были шокированы, несмотря на то, что однажды Насирова уже поймали, катающимся на арестованном авто. Все вот подобные вещи, они лежат на поверхности действительности. Ничего тут тайного нет, это никакие не секреты по сей день продолжают пользоваться «Лексусом» той же модели, но с новыми загадочными номерами. Как завжди, я уже очень рад, что мы это с регулярностью. В течение нескольких дней мы снимали элитные авто, которые заезжают на территорию ГФС и, наконец-то, встретили его. Lexus LS 600 класса люкс. Из машины выходит сам Роман Насиров. По нашей информации, автомобиль с указанным номерным знаком в базе МВД отсутствует. Это важно. Это знак не он в Ренде? Он в аренде. А что это за номер? Номер. Хорошо. Номер числится на авто, принадлежащем компании, которая была ликвидирована еще в 2008 году. Такое может быть исключительно, если данный номерной знак, например, подлежит утилизации, но его используют э, правоохранительные органы для проведения каких-то негласных следственных действий. На каких основаниях ими пользуется глава украинской налоговой остается загадкой. Ведь право на это имеют исключительно силовые структуры. По нашей информации, это все те же машины, просто с липовыми номерами. Интересно взглянуть на штрафплощадку, где, по идее, должны находиться три клеменковских «Лексуса». Обращаемся в главный сервисный центр МВД. Представители МВД были настроены дружелюбно. Мне нужно знать саме ситуацию, которая склалась с номерами, которые я вам вказал у своем информационном запиті. Сразу же согласились на интервью. Так так та, та, та. ну почому то різко передумали буквально на следующий день. Затримання та тимчасове розміщення транспортних засобів на штрафмайданчиках відноситься до компетенції національної поліції. А от відповідь Нацполіції нас просто шокував. Ці ваші питання залишилися за сервісними центрами МВС. Я написав спочатку запит до МВС. Вони відправили мене до головного сервісного центру. Я відписав а -а -а. головному сервісному а, центру. Сервіс, центр, Відправ до вас. До вас відправив, а тепер ви відправляєте мене до головного сервісного центру. Розумієте, що виходить? Тобто я взагалі не можу отримати доступ до цієї інформації. Це таково я розумію. І це при тому, що поліція є структурою МВД. Оказывается, все намного проще и стало понятно, почему и МВД, и полиция отказались предоставлять нам эту информацию. За выдачу таких номеров отвечают на сегодняшний день определенные территориальные сервисные центры национальной полиции Украины. Идет согласование с, со всеми структурами, в частности с МВС, с прокурором согласовывается и так далее. И так далее. Ответ самой государственной фискальной службы, естественно, не дошел до сих пор. Почти місяць ми забрасували на логовіков офіційними запросами. А в ответ тишина. Ми вам відправляли запит 20 вересня. Це було два тижні тому, і відповіді досі немає. Скажіть, будь ласка, чому пока вам нічого не можу сказати? У нас сьогодні чоловік, який займався вашим запросом на північному я виясняю. А... отцу брали информацию, или, может, вам уже отвечали, а вы не, вам не дошло? Они должны вам предоставить э, ответ. Э, дело в том, что Действующее законодательство не предусматривает каких-то ограничений о предоставлении информации по каким-то определенным транспортным средствам. Вы имеете право запросить информацию по любому транспортному средству. Секретные материалы нашли все три автомобиля беглого Клименко с липовыми номерами и не на штрафплощадке. О, он едет, едет, едет. Мы докажем, что номера на этих авто абсолютно незаконны, а сами Лексусы вообще не имеют права выезжать на дорогу. Продолжение смотрите уже на следующей неделе.